Монета 5 крон, 1993 год, Чехия. Монетный двор Виннипег, Канада. На реверсе монеты на фоне стилизованного изображения реки Волтавы и Карлова моста прописан номинал монеты, крупная цифра 5. Левее нее вертикальной строкой сокращенно обозначение названия денежной единицы – крон. Внизу реверса у канта отчеканена мелкая буква «H» – знак дизайнера монеты Иржи Харкубы. На аверсе в верхней части изображен элемент герба Чехии – нападающий лев с раздвоенным хвостом, высунутым языком и выпущенными когтями. На голове льва отсутствует корона. Под гербом в две строки указано название государства. Надпись на чешском языке «Чешская республика». Под надписью указан год чеканки монеты. Дата 1993. Под ней отчеканено мелкое изображение кленового листа. Знак монетного двора Виннипег, Канада. Гурт монеты гладкий. Монета отчеканена из стали с никелевым покрытием. Вес 4,8 грамма, диаметр 23 миллиметра. Толщина 1,85 миллиметра. Чеканили монету на монетном дворе Виннипег, Канада, тиражом 70 миллионов. 1000 штук. Средняя цена монеты 30 рублей. Конкретно эта монета куплена за 20 рублей.